В заводский отдел полиции обратилась местная жительница с заявлением о том, что в отношении нее группы лиц было совершено разбойное нападение. Данный факт был внесен в единый реестр досудебных расследований по статье 187, часть 2. Разбой, совершенный группой лиц. Санкция статьи, которая предусматривает лишение свободы сроком от 7 до 10 лет. В ходе проведения следственно-развестных мероприятий сотрудниками сектора криминальной полиции, заводского отдела полиции, были установлены лица злоумышленников, совершенные вышеказанное правонарушение. Ними оказались жители Николаевской области 1992, 1993 95 1995 года. В настоящее время им объявлено в подозрении совершения данного правонарушения и избранного мера пресечения в виде содержания по сражи. На данный момент проводится проверка на причастность вышеуказанных лиц к аналогичным правонарушениям на территории города Николаев встретили по пути женщину, которая шла в сторону переезда. Мы прошли ее, он свалил эту женщину с ног. Каким удар... образом он ее свалил? Он ее ударил, она упала. Потом он встал сум, ну, он встал сумочку забрал, дал мне сумочку. Я поднялся до пути и пошел. Он, он... Женщина начала отвечать, подошел до нее, начал бить ее ногами. Сколько раз я не видел ее он меня догнал, у него правая нога была полностью в крови, джинсы, джинсы и кроссовки. Поделили там, что осталось, деньги. Я телефон себе забрал. Судим? Да. да что? 187 часть За да что сейчас задержаны? 187 часть там. Здесь вот на дороге подошел я к женщине сзади, положил ее на пол. И, и, и какое бы было положение Я его вот здесь вот так вот туда положил, но там стоял вот так вот свет. Добивал ее по, карм по карманам. Потом она начала кричать и он ее начал бить. Куда вы скрылись после того, как вы вот сюда. Вот.